Давай, как я! Господь нам поможет! Зайти сзади. Все вместе. Видимо, заперто с той стороны.
Что видишь, Сюнин? И все. Одного хватает. Его кулак много встречал дураков. Весь в шрамах и запекшейся крови. Однажды я стану сильным, как дедушка. Буду тумаком валить быка. Он защищает нас. И о его могучих тумаках молва идет повсюду. Это такой мощный тумак! Что это за тумак такой, малышня? Нашего дедушки! И смотри осторожнее, а то схлопочешь! Думаю, даже его тумак меня не свалит. Сколько трусов так говорили, пока не получили. Один тумак, бац! Смертоносней, чем прыжок волка. Что ж, я не прочь увидеть этот тумак. Сейчас судьба настигнет тебя. Дедушка, тут еще кое-кто хочет твоих тумаков. Здравствуй. Да, я наделен невероятной силой, но об этом не стоит говорить. Если ты воин,
Выпьем меда у очага, Дрэнк. Поговорим о сражениях и поделимся мудростью. Ты ищешь мудрости? Не становись героем, как я. Эти тумаки — мое проклятие. Твои внуки и твое спокойствие пробудили мое любопытство. О, умоляю, если я верно понимаю, куда ты клонишь, не стоит. Ха, лучше уходи, пока тебе нос не разбили в кашу! Дети, прекратите сейчас же! Я этого не хочу. Я хочу получить этот тумак. Выдержат ли его мои кулаки? О, боюсь, нам обоим это не понравится. Все, хватит! Только потом не жалуйся. Мы оба будем разочарованы. Я так устал. О, так и день пройдет. Только потом не жалуйся. Мы оба будем разочарованы. О, так и день пройдет. О, я так устал. Так и день пройдет. Вот, получай, как обещано, победа за мной и моим тумаком. О, снова победа. Боже, за что? Приходи, если захочешь еще раз испытать мою силу. Я-то точно не хочу. Не испытывай меня, прошу. Эй, я вернулся. Ясно. Ты верно хочешь получить мой тумак? Да, пар... Ну, с Богом! Только потом не жалуйся. Мы оба будем разочарованы. О, так и день пройдет. Я так устал. О, так и день пройдет. Только потом не жалуйся. Мы оба будем разочарованы. О, я так устал. О, так и день пройдет. Только потом не жалуйся. Мы оба будем разочарованы. Ты побежден. А, это случилось впервые. Как же так? Не верю. Не думал, что это возможно. Мой тумак тебе нипочем.
Раз так, ты получишь сокровища, что я накопил за много лет, благодаря своим тумакам и разбитым черепам. О, наконец я избавлен от своей славы и смогу жить обычной жизнью, как все остальные люди. Хвала небесам! Вот и сокровище. Его тумаки принесли ему море богатств. Детки скопили добытое у тех, кому достался тумак. Если узнают, пощады не жди. Не стоит привлекать внимание. Вместе мы справимся, друзья. Делай, как я. Ты
С нами милость Божья! Thank you.
Нужно накинуть капюшон. Проклятье! Я что-то чувствую. В воздухе витает зло. Свободен.
Я! Здесь лучше не шуметь. Нигде покоя нет. В кустах, значит, прячешься. Ah!
Thank you.
Вперед, братья! К победе! Обойдем! Я построил амбар и веду торговлю. Если бы не я, весь ячмень бы просто сгнил. Ой, брось! Все знают, что ты просто завидуешь. Только хвастаешь амбаром, да деньги гребешь. Не смеши. Завидую тебе и твоим немытым дружкам. И больше своей доли я не беру. Ячмень в твоем амбаре палит моим потом и кровью. Да. И вот за это ты получаешь долю серебра. Но себе ты берешь больше! Получаешь тысячи, а мне отдаешь пару сотен! Так и надо. Я договорился с покупателем. Выплатил налог. Столько времени на это потратил. Эй ты, Дан, кто должен больше заработать? Тот, кто вырастил ячмень, или тот, кто его продал? Серебро следует делить поровну. И какой мне тогда от этого прок? Я договариваюсь, сон забываю. Он же и глаза слепому не продаст. Да без меня и ячменя бы не было! Его знают по всей Мерсии и Эссексу! Из него лучшее пойло! Он моя гордость! Братья недолюбливают друг друга. Стали как звери. That were all the way. Thung should him foolish be Tina. Они вечно бронятся. А ведь когда-то ячмень приносил нам радость. Мы восхваляли его и его запах, купались в нем. Жаль, что наши родители не хотят дружить, как раньше, когда не было амбара, а ячмень был общий. Глупо считать, у кого чего больше. На всех хватит. А они грызутся, как псы. А ведь давно забыли, из-за чего подняли лай. Привет тебе! Я не знаю, что делать! Я просто полон гнева! В моих краях знают лишь один способ решить такой спор. Хольмганг. Точно! Будь он проклят! Я ему задам! Отведает он трудового кулака! Свинья! Look, Anthony.
и драться! Думаешь, я краду у тебя деньги? Это ты крадешь у меня достоинство! Если надо драться, я готов! О, да! Все, хватит! А ведь когда-то ячмень приносил нам радость, мы восхваляли его и его запах, купались в нем. Иначе никак. О, Господи! Наше поместье горит! Пропади он пропадом! Он нас всех перессорил! Мы были так счастливы прежде. Может, получится начать сначала, заново. Дети, скажите, ваши семьи и раньше так ссорились? Да, бывало. Но, надеюсь, теперь с Клоком пришел конец. Благодаря тебе, хоть и бурный. Спасибо! А то наши отцы ссорились бы вечно. Прежде они хорошо жили. Нападут, как только увидят.
Если меня узнают, будет плохо. С нами.
Подожди-ка.